Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. С кем у вас будет встреча, с кем будет знакомство. Загадайте, пожалуйста, на себя. И пусть нужная и важная информация вам, мои хорошие, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Какое интересное знакомство показано. Мужчина очень хорош собой. Высокий, статный, симпатичный, очень интересный, такой, знаете, легкий, да, с ним легко общаться. Если вы, мои хорошие, куда-то пойдете по приглашению, то у вас будет знакомство с этим мужчиной. Вас могут пригласить подружки куда-то пойти погулять. Вас могут пригласить в гости, да. Вы можете оказаться на каком-то мероприятии, там, корпоратив, допустим. И там вы познакомитесь с этим красавчиком. Вернее, это он к вам подойдет, чтобы с вами познакомиться. Кстати, очень красиво будет с вами знакомиться, очень как-то необычно мне идет. И не навязчиво, и не притворно, и не грубо. И как-то вот запомнится вам этот момент. Вот он находчивый мужчина, и он подойдет к вам знакомиться. И еще здесь показана елка. У кого-то из вас отыграется, что это как раз-таки случится в новогодние праздники. У кого-то случится, возможно, чуть позже, да, как в Новом году произойдет это знакомство. Но на каком-то мероприятии, стол, накрытый стол, там люди есть, и там этот мужчина будет. Мужчина, который прям не упустит возможности с вами познакомиться. А у вас то ли нет желания особого знакомиться, то ли вы уже ни с кем не знакомитесь, но этому мужчине не откажете, потому что он очень, как я сказала, интересный и изобретательный. Прям удивит вас, рассмешит вас, вы скажете: шутник. Ладно, давай познакомимся. И вы знаете, вы не пожалеете, что вы с ним познакомились. Он будет вас развлекать, он будет вас, знаете, как-то отвлекать от ваших каких-то негативных мыслей, переживаний. Он полностью завладеет вашим вниманием. И также вижу, что кто-то из ваших знакомых будет вас поддерживать и говорить: молодец, так и надо, да, знакомься, классный мужик. А кто-то, наоборот, будет с кривым лицом, с завистью, да, потому что мужчина действительно очень импозантный, очень привлекательный. И да, завистницы сразу себя проявят. Причем, я вижу, что он замечает только вас. К вам какое-то особое отношение, да, особый интерес, и он это прям подчеркивает. Он делает такие классные, витиеватые комплименты. Но вы такого давно уже не слышали. Тем более, я так понимаю, вам мужчины с скудной фантазией попадались. А этот мужчина прям герой. У него очень добрый, такой, вот знаете, светлый характер. Если характер может быть светлым, да, у него именно светлый. Не умеет он грустить. И кажется, что он какой-то прям несерьезный человек. Но на самом деле он более чем серьезный человек. У него то ли работа какая-то очень ответственная, да, вот прям нужно сфокусированным быть, то ли он очень интеллектуально развит человек, да, у него знаний много. То есть там образование, дипломы, докторские степени. С вами он прям как мальчишка, да, в мальчишку превращается. И люди, которые его хорошо знают, тоже будут удивлены, скажут: ничего себе, ты друг даешь, да, обычно ты такой весь сдержанный, какой-то собранный, не улыбаешься, а тут тебя понесло. Вы его так сильно впечатлите. Вы так много с ним смеяться будете, а он с вами много смеяться будет. Вы друг другу энергетически очень сильно подходите. Я не могу сказать, что выйдет из этого знакомства, выйдет ли что-то, но знакомство очень-очень приятное, такое согревающее, такое вот романтичное, милое.
И, ну, по-дружески доброе мне еще идет. Хотя у мужчины на вас глаз загорится, и это прям будет видно. Мне почему-то идет, что он будет все время норовить вот как-то к вам прикоснуться, как-то вас обнять, к себе подтянуть. Ну, это, конечно, все в шутливой и в игривой форме, но тем не менее он будет стараться. Вы для него такая теплая, такая своя, родная, нежная, как будто бы он вас знает 1000 лет. Вот. А у вас просто к нему, да, приятный мужчина, интересный мужчина, веселый мужчина, смешной мужчина, да, будет вас развлекать. Потом, скорее всего, домой провожать, если не откажетесь. Но вы дадите ему свои контакты. Я вижу, что вы будете переписываться с этим мужчиной, и он будет вас просто вот тащить на свидание, либо на какую-то прогулку, либо ну вот куда-то, где можно вместе провести время. А у вас то ли дела, то ли у вас загрузка, то ли у вас другие планы. Но вы как-то смс-ками, скорее всего, будете общаться, либо в соцсетях начнете общаться. Интересно показали. Мужчина неплохой, мне нравится этот мужчина. Он вас веселит, вы улыбаетесь, вы смеетесь, получаете очень классные позитивные энергии. Да, так и надо. Дальше. Показывают какого-то конька-горбунка. Господи, и не конь, и не осел. Что-то между. Ой, девочки, я даже не знаю, как вам об этом говорить, но, судя по всему, это какой-то ваш бывший, возможно, не самый удачный вариант. Либо вы давно пытаетесь забыть и не вспоминать, как страшный сон. Но вот и я вижу, что этот конек-горбунок буквально держит путь к вашему порогу. Не знаю, у вас такое желание дать пинка и просто, чтобы летел и падал, вставал, опять летел, опять падал. Не знаю, выведет вас из себя этот бывший. Что-то будет добиваться, требовать. Как-то, вот знаете, прям из себя строит. Типа я конь, а на самом деле какой ты конь, ты даже не осел. Может быть, выпивший придет, может быть, по телефону будет что-то там доказывать. Может, еще что-то будет рассказывать. Но он не может забыть к вам дорогу. И еще я вижу, что этот ваш бывший, он вообще на самом деле очень хотел попросить у вас прощения и как-то смягчить вас в сторону себя. Но он такой неудачник, что у него даже это не получается. То есть хотел во благо, да, а произойдет все как-то во вред ему. То есть еще больше вас разозлит, еще больше вы на него накричите и, ну, не знаю, вот пинаете вы его, может, и вправду его пнете. Ну, пьяный придет, а вы его там с порога пнете, скажете, ну, иди отсюда, катись, в снегу проспись, отрезвись. Как-то вы его так жестко мне идет. Скажете, вот паразит опять пришел на нервы трепать, а он ведь пришел вас поздравить, либо он ведь пришел мириться, он ведь пришел там попросить прощения. Не знаю, какой-то он неудачник, а может на нем проклятие какое-то, либо порча. Что-то у него прям совсем ничего не получается. И даже песок его видит и не конем, и не ослом, а что-то между. Да? Конек-горбунок. Может, у него правда проблемы с позвоночником, либо он очень сутулый у вас. Ну, хотел как лучше, а получилось как всегда. Да, и жалко, и смешно, и в то же время я вижу, что у вас эмоции на него пойдут. Прям скажет, сейчас порву тебя. Только попробуй еще ко мне подойти. Вот прям запрет ему ставить, не приближайся, не подходи, да, а то огрею, либо санной тряпкой получишь. Да, что есть, то есть. Дальше, мои хорошие. Знакомый вам мужчина очень красиво будет предлагать вам свою помощь, либо еще отыграться, может, он вас очень красиво поздравит. И поздравит только вас. Допустим, вы коллеги, да, и у вас есть другие коллеги, а он поздравит только лишь вас, и только лишь вам будет предлагать свою помощь. Мне почему-то кажется, что это ваш какой-то тайный воздыхатель, да, который никак не может открыть свое сердце перед вами и признаться в своих чувствах. И воспользоваться, конечно, случаем, да, то, что праздники, Новый год, он вас очень красиво поздравит, прям очень и очень. И также почему-то помощь вам предлагает, либо говорит, рассчитывай на меня, я то могу, я сё могу, там, отвезти, привезти, помочь, донести, вынести, да, вот какие-то такие моменты, вы так скажете, ничего себе,
классная, помощь предлагает. И вы почему-то подумаете, что он всем помощь предлагает, что он всех так красиво поздравил. Но потом, когда будете общаться с другими женщинами, да, с коллегами со своими, вы поймете, что он написал только лишь вам. И тут вы начнете догадываться, да, что этот мужчинка, ну, пытается проявиться, но, конечно, не до конца проявляется, молчит еще о своих чувствах, но какие-то попытки делает. Неплохо, но и нехорошо, да, ну, странный, мутный какой-то персонаж. Не знаю, что у него не так, почему надо так скрытно все это делать. Ну, могу предположить, что он не свободен, либо вы не свободны. Если это имеет место быть, то понятно, что он не может, ну, вас скомпрометировать, либо себя скомпрометировать, но хоть как-то пытается проявляться. Дальше, мои хорошие, кто у меня в паре в браке? Ваш муж либо парень познакомит вас с какими-то для вас новыми людьми. Может быть, это его коллеги, друзья, может быть, это родственники какие-то. И вот среди этих людей будет один очень брутальный мужчина, прям очень брутальный. Такой, знаете, который глазами раздевает. И вам будет очень некомфортно находиться рядом с этим человеком. А я вам сразу хочу сказать, что вы не злитесь и не обижайтесь. Этот человек, у него очень тяжелая судьба. Он очень много горя в жизни пережил. И взгляд у него не раздевающий, а такой допытливый, я бы даже сказала. Да? Он как будто бы в душу смотрит. А вам покажется, что раздевающий. И еще могу сказать, что этот человек, который вам не понравится, а он вам точно не понравится, он действительно надежный и хороший друг. Либо, ну, он самый лучший из родственников, которые есть у вашего парня либо мужа. Не надо на него ругаться и не нужно ничего говорить своему мужу либо парню. Просто примите как данность, знайте, что этот мужчина плохого не хотел. И он еще какой-то, знаете, немногословный. Ну, либо у него слова такие тяжелые, да, вот прям не сильно общительный персонаж. Говорит по делу, четко, взвешенно. Вот. Плохого не думайте, не думайте. А лучше постарайтесь его понять. И, возможно, в будущем вы сможете с этим мужчиной тоже как-то взаимодействовать, дружить, по крайней мере, сможете. И поймете, что он замечательный человек, человек слова, достойный, человек, который никогда не предаст, не подведет. Вот именно в этом мужчине вы можете найти себе друга. Мужчина-друг, да, такое тоже бывает. И очень много таких случаев. Не только женщины с женщинами дружат, но и с мужчинами могут дружить. Хороший человек, но несчастная судьба, поэтому у него и взгляд такой тяжелый, и сам он такой не спешит улыбаться, да, не жизнерадостный. Ну, пережил он много всего, потом узнаете. Вот, не судите его, не судите, человек хороший. Просто отнеситесь с пониманием. Возможно, вы и попали на эту цыпочку, чтобы я вас заранее предупредила, да, чтобы вы не думали плохо об этом человеке. Да. Почему-то показано, что он вам в будущем верным псом становится, верной собачкой. То есть, скорее всего, да, вы в будущем можете подружиться и вернее преданнее друга, чем этот мужчина, не найдете, за всю жизнь не найдете. Вот прям сама судьба посылает. Так, и еще. Я вижу, что у вас буквально на пороге какая-то женщина капризная, ревнивая, она вам какой-то ультиматум будет ставить. Ну, типа, не подходи к моему мужчине, либо там не соблазняй моего мужчину, а то я тебя. И вы скажете, а то что? Ну, что ты мне сделаешь? Вы с удивлением узнаете, что эта дамочка ревнует своего то ли мужа, то ли парня к вам. И, ну, о ком, а о них вы точно не думали. И это меньше всего вас в жизни волнует. Но, тем не менее, знаете, вот такая наглая еще предстанет к вам. Типа, не трогай моего парня, не трогай моего мужа. И вам и смешно. А с другой стороны, вы думаете, а что должна молчать, да? А почему она мне угрожает? А кто она такая, пигалица какая-то? Вы так посмотрите, скажете, тоже мне мелочь пузатая, еще мне тут будут рассказывать, чего мне делать, чего не делать. То есть, да, возможно, какой-то мужчинка там вздыхает по вам, а эта барышня на него виды имеет, либо она его законная супруга, вот, приревновала, да, и прибежала выяснять отношения. Вот как раз-таки и познакомитесь, познакомитесь
как с женой, либо с подругой своего тайного воздыхателя-поклонника. Ну, может быть, он и не тайный, да, а может, он даже и не поклонник, но просто эта женщина именно конкретно ревнует к вам. Вот, ну, что есть, то есть. Да, она очень капризная, очень нервная и сильно боится потерять этого мужчину. Не потому, что его сильно любит, а потому, что он ее кормит, содержит, я так понимаю. Ну, опять же, замуж, наверное, хочет, если она еще не его жена. Да, теперь вы узнаете, что вы еще и отношения разрушаете, либо семьи разрушаете. Вот это новость для вас будет, вот это открытие. Ну, вы не сильно тут обидитесь, наоборот, как-то удивитесь, скажете, да что происходит, да? Чего-чего, такого я точно не ждала. Но, тем не менее, да, вот мне идет, что она, ну, либо где-то вас подстережет, либо к вам даже домой может заявиться, для того, чтобы устроить вам скандал, да, не трогай моего мужа, не трогай моего парня. А вы даже не понимаете, о ком речь идет. Она вам говорит, а вы не понимаете, что происходит, что ей нужно, да, какой парень, какой муж. Да, интересненько, конечно, будет. На этом, мои дорогие, у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.